Да. Пожалуйста, зажгись. Ладно, пусть там само горит. Если что, сразу закрываем. Люди идут. Лучше происходят какие-то ведьмовские дела. Что, идут? Я просто закрыл, ты что делаешь? Оно все нормально, оно горит. Открой дырку. Оно горит. Так, с той стороны открываю. Просто так попустил, Что удобно. всю энергию тратишь. Нет, я наоборот это улучшаю. Слушай. Смотри, что происходит. Давайте пластика добавим. Ароматия нафиг. Гоша, клади свою перчатку. Да, не. Блядь. Ты что ты делаешь? Вот так. Мангал нафиг. Да нормально горит. Сяночка, а ты сними. Не снимаю. Запах вкусненько. Мне кажется, из машины кто-то наблюдает. Да? А там люди идут. Гоша убежал, Гоша. Гоша боится всей этой хуйни, блядь. Ну, смотри, какая смачная, блин. Да не открывай, там люди идут. Там люди идут. Просто закрыть его. Мной закроете? Машина.